сидушка. В общем, не могу понять, где она скрипит. Как говорят, вообще многие говорят, что это сидушка, но ни хрена подобного. Это не сидушка. Значит, вот там вот петли, которые где-то там, я их смазывал, толку ноль. Вот эти вот, как они называются? Хрен знает. Короче, к спинке сидушки, которые прижимаются. Их тоже смазывал. Стоят даже вот эти пыльники. Изначально они мне помогли, но потом, блин, все равно начался этот скрип. Наверное, буквально на месяц мне помогло в этом. Ну, ни хрена подобного. Короче, все скрипит. Вот смотрите, ставлю камеру на полку и качаю машину. Машина, то есть, ну, заглушенная, ничего. Вот. Как бы слышали скрип. Вот сидушку откинул. Так что ни хрена, это не здесь скрипит. Скрипит где-то со стороны стойки, что ли. Ну вот, блин, где-то может скрипеть, особенно с улицы слышно хорошо. Ну вот, и где вот это вот скрипит, жду помощи.